Продолжается масштабное обследование моего сна. Основная жалоба – это храп. Провел первое обследование. Было выявлено кислородное голодание средней степени тяжести. В продолжении обследования решил пройти дополнительно в нашем медицинском центре Альмед, город Красноярск. Вот сейчас я одеваю специальный датчик, который автоматически уже запрограммирован. Кроме этого, я еще одену специальные шапочки, чтобы обследовать деятельность мозга. Более глубокое обследование. Это обследование можно проходить и в условиях домашних. Вот такой датчик вам доктор выдает, вы идете с ним дома спать. Ребята, вперед, давайте качественно спать.